Итак, всем привет. Сейчас мы... Где мы? Мы где-то в лесу. Да. Так, ну, вот там, наверное, какая-то погодка не очень сейчас будет. Вот, и мы так втихаря ушли, в общем... Мы сейчас будем пить спрайт, будем есть сухарики, чипсы, и чипсы. Ой, блин. арахис, еще одни чипсы. У меня слезы полились. Я не знаю чего. Блин, я же забыла музыку включить. Ну ладно. Ну ладно, так вот это был небольшой влог. Всем пока.